Цього дня без позитивного сніданку не буває, тому ранок краще починати з користю для організму. Вельвіта на сніданок твій енергійний ранок. Ну а наш з тобою енергійний ранок вже продовжує гість, якому тепер можна все. Адже нещодавно йому вже стукнуло 18 років, і тепер він буде поїдати ще більше сердець. Це Владислав Курасов. Гутонворген, Влад. добра утра, влада прошечим тебе днем враждіння. Буквально недавно вот в марті це все да, перейзошло. Как ты отпраздновал? Это же 18. Я на самом деле не очень люблю этот праздник, как и многие, наверное. Не очень люблю свой день рождения. Это всегда для меня вот такой: вот, когда все звонят с утра, с днем рождения, желаем тебе счастья, здоровья, всего тому подобного. Как-то вот не особо. Но меня очень здорово поздравили мои поклонники 16 числа. Они устроили мне такой ответный праздник, ответный концерт на все мои концерты. Сделали большое представление. Привезли маму из России, да привезли моих друзей. Для меня это было таким огромным шоком, когда говорят: у меня. Они говорят, что у меня них для меня сюрприз и я вижу, что заходит моя мама, которую я там не видел, ну, то есть уже порядка года и это было для меня таким У тебя очень огромная и активная группа, потому что мы буквально вчера им написали, что ты у нас сегодня будешь, они забросали тебя вопросами. Всех Вам? это вот очень похожие вопросы интересует твое видео. Ты недавно снял клип за двое суток. Расскажи, что это будет. Это будет очень интересный захватывающий клип с очень необычной концовкой, которую зритель сам для себя додумает. То есть каждый сможет придумать свою историю. Там будет суицид, там будет да расставание, там будет да очень много красивых сцен и очень таких, наверное, трагичных. Но концовка будет весьма загадочная, такая запутанная, и зритель сам для себя должен будет додумать эту историю. Ты эту песню, которую, на которую снят клип, ты сам ее написал? Нет, я не сам написал. Но когда я услышал эту песню, вот э, этого автора, которым, она вот сразу стала будто бы моей. То есть ощущение, что я сидел и за инструментом писал этот текст, писал эту музыку. То есть она очень мне подходила, я сразу сказал, я хочу эту песню всеми, э, всем, всеми, всеми, всеми вибрами души, я хочу, чтобы она была моей. Так и получилось. Влад, ну на самом деле, как ты относишься? Тебя же очень часто с кем-то сравнивают. Ну правда? То есть звучат именно там украинский бибер, я не знаю, там будущий Сережа Лазарев, там, или Топалов. Как ты к этому относишься? Я абсолютно лояльно отношусь к этому, сравнивают всех и вся, и когда угодно, и я, наверное, еще не нахожусь на том уровне, когда уже будут говорить Влад Курасов и будут понимать, что это Влад Курасов, сравнивать меня уже с кем-то. Ну, главное, что там, не знаю, не с Киркоровым. Слушай, на, на самом деле я же знаю, что ты работал в караоке. Это правда? Целый год ты проработал. Но ты был Полтора. тем. Полтора. Полтора. Да. Ты правда был тем мальчиком, который вот когда они выбирают песни, ты там что-то стоишь и поешь. Да, да, да. Я, это, Какие я... песни ты пел в караоке? Ну, я, знаю, я выучил весь шансон, это 3 сентября, это Катя Огонек, это группа Воровайки, это просто все мои любимые артисты, которых я теперь, если где-либо слышу, у меня начинается такой нервный тик, если я слышу песню снова 3 сентября, это все, это для меня какой-то... Ну вот мне пришлось просто проработать там полтора года. Это был хороший опыт, такая закалка, такая ночная работа, ночная жизнь. Ты же знаешь, что о твоей личной жизни говорят не меньше, чем о твоей музыке, может быть, даже больше. В прошлый раз, когда ты приходил ко мне год назад, это приблизительно было, ты говорил, что ты влюблен, у тебя есть девушка, об этой девушке все знают. Что сейчас? Сейчас ничего, сейчас, сейчас я погрузился в работу, много работаю, хочу добиться многого. И пока на личной жизни, наверное, не то чтобы нет времени, наверное, пока не встречается того человека, с кем бы вот мне, э, как сказать, с кем бы мне хотелось наверное проводить достаточное количество времени, кого бы ради кого я бы мог жертвовать чем-то. Вот пока, пока нет такого в моей жизни новая песня, которую ты сейчас будешь петь, она уже есть кому-то все-таки, когда поешь, о ком думаешь? Это, наверное, слишком личные, вот, личные моменты, которые не хочется сейчас рассказывать. Я думаю, в песне, то, что, когда я пою, я, наверное, выражаю вот все то, что я хочу сказать. Презентуешь ее нам сегодня, Конечно. да? Как она называется? Она называется «Забудешь». Надеюсь, ее никто не забудет. Не забывайте песню «Забудешь» Влада Курасова. Влад, да. пожалуйста, да, выходи к нам на сцену. А вы, как завжди, прокатаетесь разом с Гутен Морган. И зараз, я думаю, Потрібно буде вставати зі своїх диванів і завжди, як завжди, танцювати разом зі мною. Це Гуден Морген, прокидайся. забудешь все, что говорю И знаешь, я еще тобой горю И будто в приду по разбитым мечтам Сквозь туман я иду Забудешь ты мои глаза Не вспомнишь все, что я хотел сказать Но я за тобой сквозь бурю и дождь Прошу, постой Я не хочу тебя забыть Все твои слова так больно и опять схожу с ума Но от тебя не сбежать, не скрыться во сне А тебе лишь страдать Забудешь ты мои глаза Не вспомнишь все, что я тебе сказал Но я за тобой сквозь бурю и дождь прошу послать Слушай, я тебе понравилась песня очень хитовая. на большое. самом деле, я даже пританцовывала там вместе с нашими операторами. <свят> Желаю вам не забывать эту песню, не забывать этого парня. Мне кажется, он себя еще покажет. Ну, и как завжды, прокидайтесь отдали с Гутен Морган, а Джо найти Спасибо тебе большое. Спасибо вам. Спасибо.